тревожьтесь обо мне пристрастно и глубоко. Не стойте в стороне, когда мне одиноко. В усердии пустом на мелком не ловите, за все мое потом, мое сейчас любите. Когда я в чем спешу, прошу вас, не серчайте, а если вам пишу, на письма отвечайте. Твердите, что пора всегдашним братским взглядом, желайте мне добра и рядом, и не рядом. Надейтесь высоко и сердцем, и глазами. Спасибо вам за то, что будете друзьями. Евтушенко.